Доброго времени суток, мои дорогие подписчики и гости моего канала. С вами канал Энергия Таро, а это значит, что сегодня нас с вами ждет очередной расклад. Перед тем, как мы начнем, хотела бы рассказать вам о нашем втором закрытом канале на Бусти. Слева сейчас появится QR-код, по которому вы можете перейти и за подписку всего в 299 рублей в месяц смотреть шок-контент и те расклады, которых нет и не будет здесь на YouTube-канале, потому что YouTube их может заблокировать. Именно для этого существует второй закрытый канал на Бусти. И я благодарю всех тех подписчиков, которые с нами на Бусти уже с прошлого года. Вы помогаете нам становиться лучше. Ваши имена и ники сейчас появятся на ваших экранах. Спасибо вам, что вы есть у нас. Для тех, кому неудобен Бусти, есть закрытый телеграм-канал, где все те же самые видео, что и на Бусти, и подписка стоит также 299 рублей в месяц. Для того, чтобы попасть в закрытый телеграм-канал, напишите мне в личку. Моя личка указана в комментариях под любым видео на канале Энергия Таро. Туда же в личку вы можете написать по вопросам личного расклада, консультации, обряда, которые я делаю на любовные взаимоотношения, на здоровье, на финансовое благополучие, и обрядовых свечей, которые мы делаем из натурального воска своими руками. За обрядовыми свечами, обрядами и личными раскладами прошу обращаться в личку. Также обращайтесь в личку по вопросам обучения. У меня есть индивидуальное обучение по тому оракулу или картам Таро, которые вам больше нравятся. И есть два готовых курса. Это курс «Безумной Луны» Патрика Валенса и курс «Триумф Луны» того же самого автора. Совсем скоро у меня появится курс классический по Райдеру Уэйту, друзья. Он появится, я думаю, что к концу октября. Сегодня с нами карты Элизиум снов и теней. Здравствуйте, карты. И сегодня мы поговорим с вами о Лизе Тишкиной. Ставьте лайки, если вам действительно понравилось это видео, друзья. Жмите на колокольчик для того, чтобы всегда быть в курсе событий на этом канале. Даже колода карт у меня сегодня называется Элизиум, Лиза. Лиза Тишкина очень громкое, нашумевшее дело. В закрытом городе Сарове более 15 лет назад, накануне Международного женского дня, пропала маленькая девочка 10 лет Лиза Тишкина. До сих пор слухи о том, что она не могла пропасть из закрытого города, но никак не могли ее оттуда увезти, да, хотя кто его знает, да, что могло случиться, друзья. Мы сегодня узнаем истину на картах Таро. А хотя, еще раз повторюсь, да, и не раз повторяю в своих раскладах, карты Таро это не истина для кого-то, кто-то просто смотрит для того, чтобы утешить себя, кто-то смотрит, кто действительно верит в карты Таро. А те, кто не верит в карты Таро, лучше не смотреть это расследование, потому что очень многие пишут мне комментарии, зачем вы делаете расклады на пропавших детей. Знаете, очень часто с помощью карт Таро можно обнаружить примерное местонахождение ребенка, либо тело ребенка, которого уже, к сожалению, нет в живых. Сегодня мы ответим на самые популярные стандартные вопросы, которые задают неравнодушные люди по вопросам, как раз-таки связанным с Лизой Тишкиной. Первый вопрос будет звучать так. Для начала необходимо рассмотреть официальную версию Следственного комитета. Утонула ли Лиза в реке? Да или нет? Карты, здравствуйте. Покажите нам, пожалуйста, 7 марта 2009 года. Вернемся в 7 марта 2009 года. Лиза Тишкина. Что с ней случилось? Действительно ли Лиза Тишкина утонула 7 марта 2009 года, как нам говорит Следственный комитет? Карта шестерка кубков. Шестерка кубков – это младшие арканы, и карта говорит то, что Лиза с кем-то беседовала. А здесь на шестерке кубков мы видим девочку, с которой начинает флиртовать заяц. Он подает ей чайник, дает ей чашечку чая, но девочка не расположена к беседе. То есть к девочке мы понимаем, что в этот день, 7 марта 2009 года, подошел человек, по внешнему виду которого совершенно не скажешь, что он может что-то сделать. То есть вот его никак не могли подозревать в том, что он может совершить преступление, друзья. Лиза Тишкина утонула? Нет, Лиза Тишкина не утонула. Вполне возможно, что если вдруг случилось несчастье, тело могло быть в реке или может быть в реке, но ощущение такое, что его там никогда не найдут. Следующая версия с ДТП, что девочку сбили и тело забрали с собой. Давайте узнаем, так ли оно было на самом деле. Версия с ДТП. Лизу Тишкину действительно сбила машина и тело увезла с собой? Нет. Девятка жезлов – это тоже карта младшего аркана, не старшего аркана. Мы сейчас ждем, что у нас выпадет старший аркан на вопрос, и чтобы мы сформировали четко мысль, да, что случилось с Лизой. Девятка жезлов – это карта стагнации, все встало на месте, или карта печали, горести, карта того, что человеку больно, или карта того, что у человека что-то произошло с позвоночником, с костями. Вполне возможно, были какие-то физические удары нанесены, но не автомобилем. Версия с ДТП отпадает. Хорошо, по поводу похищения девочки. Лизу Тишкину похитили из города Сарова. Лизу Тишкину действительно похитили?
из города Сарова, да или нет. Карта императора. Вот император, кстати говоря, указывает на то, что могли что-то вывести, или могли вывести тело, или могли вывести саму Лизу из города Сарова. Император – это власть имущий человек, человек, который стоит на высокой ступени в иерархии и которого очень многие слушаются и боятся. Император – тиран, деспот, человек вполне открытый и харизматичный для тех людей, которые не знают его истинную суть. И поэтому Лиза вполне могла не заподозрить, что с этим человеком что-то не то, когда он к ней подошел. Однако Лиза сторонилась его, потому что не хотела, возможно, общаться с малознакомым человеком. Или вполне возможно, что-то доподозревала, да, то, что он имеет к ней какие-то недобрые намерения. Карта императора – это карта старшего аркана, и вполне она может говорить о том, что действительно что-то вывозил этот император из города Сарова. И вполне возможно, что в городе Сарове ему все двери открыты, и он вполне может туда и обратно перемещаться. Его машину могли вполне не досматривать, друзья мои. Мы чуть позже спросим карты, действительно ли тело вывезли или девочку вывезли, да, все зависит от того, жива ли девочка по сей день или девочки уже нет в живых. Хорошо, иная какая-то версия, с девочкой случилось что-то другое, что я вообще сейчас не перечислила, о чем я сейчас не сказала. Какая-либо иная версия, что-то другое случилось с Лизой Тишкиной, о чем я сейчас совершенно не сказала. Карта 21 старшего аркана мир говорит о том, что еще не догадались, еще не домыслили, или еще ходим вокруг да около, да. Мы практически дошли до самой сути, мы выяснили то, что был какой-то мужчина рядом с Лизой, но мы не выяснили настоящую цель, и есть какая-то иная версия этого преступления, друзья. Давайте узнавать дальше. Второй вопрос будет звучать так. Кто виновен, ответственен за исчезновение Лизы Тишкиной? Мы уже выяснили, что это некий император, да, но давайте еще раз зададим этот вопрос, чтобы быть точными. Кто виновен в исчезновении маленькой девочки в городе Сарове Лизы Тишкиной? Кто виновен? Карта флирта. Мужчина. Действительно мужчина, который испытывает к маленьким детям неровные чувства. Те чувства, которые он не должен испытывать к маленьким девочкам. Я не буду называть здесь патологию данного человека. Я думаю, вы все догадались о ней, дабы нас не заблокировал YouTube. Но вы понимаете, о чем речь. Он пришел к ней с недобрыми намерениями именно как к женщине, а не как к маленькой девочке, да, для того, чтобы получить то, что ему было необходимо. Карта флирта у нас выпадает, когда мужчина подходит к молодой девушке для того, чтобы получить определенные, скажем так, определенные блага для себя, да, вы понимаете, о чем речь. Итак, кто виновен, кто ответственен за исчезновение Лизы Тишкиной? Это мужчина. Мужчина в возрасте 30-35 лет. Я бы так его обозначила. Может быть старше, потому что карта императора вполне может говорить о том, что он женат, о том, что он имеет семью, имеет детей, о том, что он по возрасту 40+, да, просто хочет молодиться. Такое ощущение, что вот он очень любит свою внешность, очень ухаживает за собой, такой нарцисс. И вполне возможно выглядит младше своего возраста, потому что он ухоженный, холеный, постоянно следит за собой. Кто виновен, ответственен в исчезновении Лизы Тишкиной? Все карты вытянем, друзья, я сейчас вам расскажу. Рассказываю, друзья мои. Мне очень интересные карты здесь вышли. Давайте рассмотрим. Первую карту мы с вами рассмотрели, да, то, что мужчина 35-40 плюс, да, лет подошел к маленькой девочке, и подошел он к ней с определенными намерениями. Семерка пентаклей и карта туз пентаклей говорит о том, что из человека что-то растет. Вот как бы это странно ни прозвучало, потому что следующая карта у нас сюрреалистичность картины, двойка мечей. Что-то растет из человека. У человека либо есть вирус папилломы человека, вот когда растет что-то, да, то есть папилломки маленькие, как много-много папилломок, либо у человека есть горб. Вот какие-то отличительные черты есть у этого человека. Этого человека легко узнать. Мы чуть дальше узнаем, проживает ли он в городе Сарове. У этого человека есть отличительные черты, потому что на карте флирт, из человека растут перья, что на семерке пентаклей, так как мы спрашиваем, кто причастен, кто виновен и ответственен за исчезновение Лизы Тишкиной, мы видим, что по семерке пентаклей, по тузу пентаклей из человека что-то постоянно растет. Либо это какая-то онкология, действительно у человека на тот момент была онкология, либо есть вирус папилломы человека, когда растут маленькие папилломки, бородавки, либо у человека действительно есть какая-то болезнь и что-то произрастает, да, из человека. Как бы вот это сейчас странно не звучало, друзья мои, но это действительно есть. Либо горб, либо кифоз, либо сколиоз. Вот что-то с человеком не так. Есть какие-то отличительные черты именно во внешности человека. Почему он еще так сильно на свою внешность, да, падок сам на свою внешность, скажем так, да. То есть он свою внешность оберегает, холит, лелеет, весь причесанный, постоянно
в костюмчике или как в какой-то форме. Вот человек либо в костюме, либо в какой-то форме. Он постоянно одет с иголочки. Карта двойка мечей говорит о сюрреалистичности картины. Кто причастен, кто виновен? Человек, который странно выглядит, или человек, у которого есть определенная болезнь, и о которой очень многие знали тогда, или многие знают о его патологии. Когда видели его без формы, допустим, да, или когда видели его раздетым, люди знают то, что у него есть кифоз, сколиоз, или есть какие-то определенные моменты во внешности, из которых можно понять, что человек не совсем обычно выглядит. Сюрреалистичность картины на двойке мечей говорит о том, что девочки стоят под дождем, у них есть зонтик, они почему-то этим зонтиком не укрываются, сзади них конец света, они стоят спокойно, да, сюр-сюр. Очень похоже на то, что действительно у человека что-то есть во внешности необычное. Карта восьмерка пентаклей говорит о том, что человек работает где-то на заводе, в каком-то закрытом учреждении, которое связано с трансформацией чего-то, трансформировать общество, преобразовывать что-то или что-то создавать новое. Карта смерти – это полная трансформация, создание чего-то нового для блага людей, для блага народа, для блага населения, работает на каком-то заводе. Очень много достиг, у него есть деньги. Восьмерка пентаклей, он смотрит свысока на многих людей, как уже сказала, да, есть патология, нарциссическое расстройство личности у человека. Вот мы немножко его описали. Это 100% мужчина. И он один причастен и ответственен к исчезновению Лизы Тишкиной. Мужчина взрослый. Хорошо, дальше поехали. А Лизу в последний раз видели на стадионе «Авангард», играющей с ребятами, двумя мальчиками. Знают ли они, что случилось с Лизой? Давайте узнаем. Если знают, то почему молчат? Да, вполне возможно, они боятся что-то рассказать. Знают ли эти мальчики, что на самом деле случилось с Лизой? Знают ли, да или нет? Карта четверка кубков. Четверка кубков – это карта младшего аркана, и четверка кубков говорит о том, что ничего не знаем, ничего не видели. Четверка кубков – это отдаление, отчуждение, холодность, когда один партнер тянется к другому, а другой партнер ничего от этого партнера не хочет, то есть от девушки, да? Они как-то очень быстро ушли от Лизы, потому что, ну, как рассказывает нам сама история, их позвал мальчик, который старше по возрасту, ему 14 лет, да, был на тот момент. И вот они как-то с легкостью ушли и оставили ее, потому что либо неинтересно им было с ней играть, потому что она маленькая слишком для них, хотя они одного и того же возраста с ней, да, они как-то легко просто ее оставили и бросили, да, там одну. Да, но такое ощущение, что мальчики действительно ничего не знают. Карта пятерка пентаклей, нищие духом люди, или люди, которые ничего не знают, люди, которые ничего действительно не видели. Пятерка пентаклей – это упустить какой-то удобный момент или какой-то удобный случай. Вот если бы они ушли чуть позже, или если бы они остались с ней, то ничего бы этого не было. А следующая карта у нас король кубков. Король кубков, интересно, что именно в этой колоде, вообще это чувственный, эмоциональный мужчина, который очень любит другого человека, да, своего партнера. Но здесь, в данной колоде, король кубков – это человек, который любит секс, интимную близость во всех его проявлениях, да. И вот после того, как мальчики ушли, как раз-таки подошел данный король кубков, который подошел с определенными намерениями к маленькой девочке. Давайте посмотрим, знает ли что-нибудь 14-летний мальчик, который позвал мальчишек к себе домой, и они оставили Лизу. Ну, я думаю, что вряд ли, да, потому что здесь история говорит о том, что действительно мальчики ничего не знают, они не были в курсе происходящего. Знает ли или догадывается ли, что случилось с Лизой Тишкиной мальчик 14 лет, который подошел к ним 7 марта 2009 года на стадион «Авангард». Шестерка жезлов. Да нет, да, друзья. А здесь поиграть, погулять, потусить, как это принято сейчас говорить у молодежи. Шестерка жезлов – это побыстрее уйти, оставить девочку одну, побыстрее уйти, заниматься своими делами. Здесь шестерка жезлов, тоже карта младшего аркана. Я ничего не знаю, ничего не слышал. Мне это не интересно или не было интересно на тот момент. Карта тройка жезлов говорит о том, что и эти мальчики, которые играли с Лизой, и данный молодой человек, который подошел к ним на стадион «Авангард», молодой человек 14 лет, я имею в виду, да, подросток, они все видели вот этого мужчину воочию, но просто они не знают, что он является преступником. То есть этого мужчину не раз видели. Скорее всего, он действительно работает и живет или жил в городе Сарове. Хорошо, мальчики не причастны, мальчики ничего не знают. Лиза Тишкина 7 марта 2009 года, после того, как мальчики на стадионе «Авангард» оставили ее, осталась на стадионе, или она пошла куда-то, домой пошла, может быть, куда-то к друзьям, да, неважно, или она пошла куда-то, осталась на стадионе, или куда-то пошла, она кого-то увидела и заспешила. Вот тогда, когда мальчики ушли, как раз немного погодя, немного времени прошло, она кого-то увидела вдалеке, пятерка кубков. Она уходила со стадиона, или она собиралась уже уйти со стадиона, и она заторопилась, когда увидела кого-то.
приближающегося к ней. Почему-то у меня такое есть ощущение, что человек мог быть на транспортном средстве. Средство передвижения, ну, что может быть? Машина, лодка вряд ли, да? Здесь просто описано так на карте. Я думаю, что средство передвижения было машина или что-либо другое. Карта 10-го старшего аркана колесо фортуны заторопилась, что-то растеряв или что-то потеряв. Вполне возможно, ее окликнули, остановили, именно сказав ей то, что она что-то потеряла. Да? Может быть, это была потерянная рукавичка или что-то у нее действительно высыпалось из рюкзака, потому что она очень заторопилась, испугавшись и увидев кого-то вдалеке. Почему она испугалась? Может быть, она как-то заподозрила или предчувствовала, потому что дети очень часто предчувствуют, друзья, да? Это мы, взрослые, можем не понять сразу, у кого не развито критическое мышление или интуитивное мышление. Девочка вот поняла, сразу заторопилась, но ее остановили, сказав ей, скорее всего, то, что ты что-то потеряла, обронила. Или конкретно он за ней следил, и после того, как мальчики ушли, потому что здесь похоже на слежку, он сразу к ней подошел, да? 10-й старший аркан колесо фортуны, она куда-то заторопилась. Давайте следующий вопрос зададим таким образом. Что произошло с Лизой Тишкиной 7 марта 2009 года, после того, как она осталась одна, ее оставили мальчики на стадионе «Авангард»? Что произошло с Лизой Тишкиной 7 марта 2009 года, после того, как она одна осталась на стадионе «Авангард»? Что с ней произошло? Карта башни. Карта башни говорит о крахе. Карта башни в данном случае и в данной колоде говорит о смерти. Мальчик поднимается на высокую башню, на маяк и понимает то, что его жизнь кончена, его дни сочтены. Карта башни, к сожалению, именно в данной колоде и во многих колодах, когда мы задаем вопрос на что произошло с человеком, олицетворяет смерть или какие-то смертельные ранения. Но давайте посмотрим дальше. Мы еще не задавали вопросы, действительно жива ли Лиза. Что произошло с Лизой Тишкиной 7 марта 2009 года? Что произошло на самом деле? Ее увезли, ее куда-то повезли. 6 жезлов — увезти куда-то девочку. Ребенка. Увезли ребенка. Ребенок здесь олицетворяет неживого ребенка. Здесь ребенок стоит в лимбе. Лимб — это место для перехода, перед переходом, вернее, в рай или в ад, да, как его называют по христианскому эгрегору. Но здесь ребенок олицетворяет именно неживого человека. Здесь светлая душа, которая попала на небо. Карта башни и карта солнца — светлая душа, которая попала на небо. Ребенка увезли. Королева мечей. Королева мечей — это девочка обманывает или девочку обманывают. Туз мечей — фантазии, мечты. Я тебе что-то пообещаю или я тебя довезу до дома. Поехали со мной, ты замерзла. Поехали со мной, потеряешься. Обмануть девочку. Поехали со мной, посадить девочку в машину, обмануть ее. Карта справедливости. Справедливость: либо не было выхода у девочки, потому что ее в любом случае бы заперли в этой машине, да, увезли бы. У девочки не было выхода. Карта справедливость отражает именно в данном случае, рядом с негативными картами, такими как туз мечей и королева мечей, несправедливое окончание этой ситуации. Что случилось с Лизой Тишкиной 7 марта 2009 года? Девочку увезли на транспортном средстве. Это был мужчина, как мы уже выяснили. Я, к сожалению, именно по этим картам не вижу, что девочка жива. Давайте мы сейчас все-таки еще узнаем. Именно конкретный вопрос зададим. Девочку обманули, посадили в машину, куда-то увезли. Но я не вижу, что увезли ее за пределы города, потому что карта 6 жезлов — это карта младшего аркана. Ощущение такое, что Лиза была и остается до сих пор, если она не жива, ее тело остается до сих пор в городе. Давайте узнаем дальше. Давайте вопросы зададим конкретные, друзья. Жива ли Лиза Тишкина, чтобы понимать все точно и не мучиться догадками. Жива ли Лиза Тишкина, которая пропала 7 марта 2009 года в городе Сарове? Друзья мои, 3 старших аркана, к сожалению, неутешительных. Карта вожделения может говорить о том, что над ней применяли определенного вида насилия. Я не буду расписывать во всех красках, что произошло, потому что я не хочу травмировать людей, которые это смотрят, да, которые близки были, возможно, к Лизе, которые, возможно, знали или знают ее родителей. Карта вожделения — это карта похоти. Обратите внимание, что медведь — это зверь, да, звериное вот это чутье или звериное вот это желание к женщине, мужчине, неважно. У человека есть звериное желание какие-то свои инстинкты удовлетворить, а девочка не хочет. Девушка
либо не хочет, либо девочка на тот момент уже не была в живых. Карта учителя пятого старшего аркана Ворон говорит о том, что ее очень хорошо сокрыли. И сокрыли ее очень хорошо, скорее всего, в городе Сарове, то есть спрятали ее тело. Второй старший аркан Верховная Жрица может говорить о том, что вполне возможно ее тело никогда не найдут. Второй старший аркан Верховная Жрица говорит о холоде, об отчуждении, о темной королеве или о королеве ночи, о женщине, которая властвует над черной магией и колдовством. Но здесь не о черной магии, не о колдовстве речь идет. Мы задаем вопрос, жива ли девочка. И девочку я живую, к сожалению, не вижу и не видела по тем первым картам, которые я достала, да. Карта башни об этом прямо нам говорила. Карта баланса, ее можно было спасти, потому что долгое время или какое-то определенное время она балансировала между жизнью и смертью, или, возможно, была не в сознании. Как раз карта баланса черная и белая нам говорит об этом. Какое-то время была не в сознании. Карту учителя очень хорошо сокрыли. Пятый старший аркан учитель еще говорит о том, что действительно человек был в каком-то образе, или человек носит какую-то форму. Это форма первосвященника или форма военная, форма человека, которого уважают и на которого бы никогда в жизни невозможно было подумать, что это сделал он. Давайте узнаем мотив преступления. Основной мотив, я думаю, понятен, да? Но давайте все-таки узнаем. Мотив совершенного преступления над Лизой Тишкиной. Каков был мотив? Ему нравятся девочки маленькие. Девочки, да, которые еще не превратились в женщину, не стали императрицей. Здесь у меня две карты императрицы. Вообще данная колода Элизиум снов в тени, она чем интересна? Тем, что здесь два ряда старших аркан. Может выйти как две императрицы, так и две карты повешенные и так далее. Карта белка – это белка сюрприза. Какого сюрприза? Приятного или неприятного? Покажут нам карты, которые лежат рядом с этой картой. Здесь в основном все карты негативные, кроме карты тройки кубков и императрицы. Но и карта тройка кубков и императрица светлая превращаются в негативные карты рядом с состоящими негативными картами, скажем так, а их большинство здесь. Две карты императрицы. Что они обозначают? Та императрица что-то скрывает, что-то не договаривает, у нее закрыта горловая чакра Вишудха, она не может сказать. Вестником являются птицы на ее голове, да, она хочет сказать, хочет поведать этому миру о том, что произошло, но не может, потому что горло ее закрыто. Такое ощущение, что девочку душили. Мотив именно этого преступления, почему именно убийство произошло, да, потому что девочка могла что-то рассказать. Императрица говорит о том, что девочка могла что-то рассказать. Сам мотив – развлечься. Тройка кубков – карта развлечения. Карта похоти, разврата, да, если мы говорим о ней в негативном ключе. Карта колесница – гульнуть налево или пришвартоваться не там, где нужно. Колесница стоит на суше, а не на воде. Это неправильная карта, это карта темная. У человека действительно есть супруга и вполне возможно есть дети. Карта повешенная может говорить о том, что супруга вполне возможно на тот период времени, когда было совершено данное действие, данное преступление, была беременна. Карта повешенной и императрица еще говорит о том, что он любит маленьких девочек. Тех девочек, которые еще не превратились в женщин. Императрица – это женщина, которая плодоносит, а карта повешенной – это маленький ребенок. И между императрицей и маленьким ребенком, только что родившимся, есть что-то среднее. Ребенок 10, 9 до 14 лет, по крайней мере. Мотив преступления понятен, да, это преступление на сексуальной почве. Человек либо давно выслеживал, скорее всего, какое-то определенное время выслеживал Лизу или девочку подобную, просто попалась Лиза. Так получилось, что попалась именно Лиза в этот день. Давайте узнаем, вывозили ли девочку из Сарова. Очень сложно делать на самом деле такие расклады, потому что я понимаю, что маленький ребенок, и над ним было совершено преступление. Я понимаю, что вполне возможно данный расклад может посмотреть мама. Я очень соболезную этой женщине, потому что я смотрела интервью Елены Погребишской именно конкретно с мамой девочки. Мне ее искренне жаль. Давайте узнаем, вывозили ли девочку из Сарова. Вывозили ли Лизу Тишкину из Сарова? Снова эта карта вожделения выходит. Вывозили ли Лизу Тишкину из города Сарова после того, как было совершено преступление? Или до того, как было совершено над ней преступление? Вывозили ли Лизу Тишкину из Сарова? Восьмерка жезлов. Восьмерка жезлов – это карта младшего аркана, пятерка кубков – тоже карта младшего аркана. На другой берег, не из города. Я не вижу здесь ни одного старшего аркана. Надругались. Восьмерка жезлов быстрее, иначе время будет упущено. Человек очень спешил, вывозил уже тело, скорее всего, девочки. А карта пятерка кубков говорит на другой берег. Что-то по другой берег реки, который находится посередине. Вот есть стадион «Авангард», река, где они встретились, и на другом берегу искать. На другом берегу, не в воде. Она находится не в воде.
она находится около воды. И здесь, скорее всего, с землей что-то связано, да, искали в воде, а здесь связано что-то с землей. Не вывозили ли девочку? Не вывозили, вывозили только на другой берег реки, на какую-то недалекую дистанцию. Давайте узнаем. Тело девочки находится в Сарове, тело Лизы Тишкиной находится в городе Сарове. Спрятали очень хорошо. Спрятали очень хорошо, но здесь вот действительно либо около воды, либо в воде. Почему-то вот вода у меня идет, другой берег. Вода, другой берег, вода, другой берег. 11-й старший аркан сила. 11-й старший аркан сила. Тело девочки в Сарове, да, тело девочки в Сарове. Мыши погрызли, или как животные погрызли, да, вы простите меня за то, что я сейчас это говорю, мне самой очень непросто. Вот карта кота и карта мышки, да, как вот животные погрызли. Около воды, если животные погрызли, если животные что-то сделали с телом, значит, оно не могло находиться в воде, значит, оно просто на другом берегу. Карта ворона, карта отшельника и карта кота еще говорит, очень хорошо скрыли. Карта 11-го старшего аркана сила говорит о том, что не вывозили девочку из Сарова, она находится в городе. Искали, возможно, везде, но вот именно там не искали. Или именно там по 11-му старшему аркану сила нет доступа или не было доступа у Следственного комитета. Потому что есть определенные силы, определенные структуры, которые мешали или мешают им попасть туда по сей день. Или просто 11-й старший аркан силы еще говорит о том, что не хотят, боятся с этим связываться или связываться с этим человеком, хотя вполне возможно его подозревают. 11-й старший аркан сила девушка держит на запястье мышку, безумно ее боится, но стряхнуть с руки ее не может, потому что она может ее укусить. Здесь страх перед человеком, который обладает какими-то определенными полномочиями. Вывозили ли тело? Нет, не вывозили. А где находится оно? Давайте узнаем. Где находится тело Лизы Тишкиной? Где находится тело Лизы Тишкиной? В каком месте? Именно в каком месте? Не в каком городе, а в каком месте? Где находится тело Лизы Тишкиной? Карты, скажите нам, пожалуйста, где? Опять карта ангел. Хорошо скрыли, да, тихо, говорит ангел. Ангел действительно говорит об умершей детской душе, вернее, об умершем человеке, маленьком ребенке, о душе детской, которая попала в рай. Ангел говорит тихо. Такое ощущение, что ее никогда не найдут, потому что очень сложно найти, либо уже не осталось ничего, да, от тела. А где находится тело Лизы Тишкиной? Отшельник, под деревом. Дерево, земля, под деревом на другом берегу вот этой реки. Большое дерево, старое дерево, может быть, да? Лес, карта отшельника. Отшельник отвернут, никогда не найдете. Очень тяжело будет найти. Девятка, все встало. Карта отшельника говорит о том, что все встало и никогда невозможно будет раскрыть. Это преступление, вполне возможно. Следующий вопрос. Давайте узнаем поподробнее о преступнике. Мы уже выяснили, сколько примерно ему лет и где примерно он может работать, как примерно он может выглядеть. Преступник, который совершил преступление над Лизой Тишкиной, это житель Сарова, бывший житель, нынешний житель, неважно, да? Преступник, который совершил преступление над Лизой Тишкиной, это житель Сарова, переехал откуда-то. Это ощущение, что переехал сейчас куда-то, или переехал откуда-то. Но мы спрашиваем на тот момент, был ли он жителем Сарова, был жителем Сарова, он находился постоянно в городе, у нас два старших аркана, нулевой старший аркан Шут, говорит о том, что он куда-то переехал, перелетел, купил новый дом, да, вполне возможно. Карта повешенный говорит о том, что сделали какое-то предложение ему. Повешенный говорит о тоже переезде каком-то, да, его перевезли или его попросили по рабочим каким-то моментам переехать. И на тот момент он был жителем Сарова, два старших аркана. То есть это не приезжий человек, да, откуда-то, который уехал там через день. Преступник, который совершил преступление над Лизой Тишкиной, он жив? Паш кубков. Кого-то потерял недавно. Потерял недавно, такое ощущение, что ребенка потерял недавно. Вот интересно, да? Над ребенком другался, ребенка потерял. Паш кубков, мальчик, потерял недавно ребенка. Или потерял ребенка после сложившейся вот этой ситуации, да? Семерка жезлов говорит о том, что сейчас нет такого достатка или нет таких полномочий совершать какие-то определенные действия. Или для того, чтобы продолжать какие-то преступления. Карта короля Пентаклей, жив-здоров, вполне, да, я не вижу его в том мире. Семерка жезлов говорит о том, что что-то мог потерять. Или потерять работу, или потерять какой-то успех, или потерять какого-то ребенка, да, какого-то человека. Жив ли сейчас этот мужчина? Да, жив.
Вопрос о том, живет ли он там до сих пор сейчас, друзья. До сих пор ли преступник, который совершил преступление над Лизой Тишкиной, живет в Сарове? Карта 20-го старшего аркана «Страшный суд» говорит о том, что он переехал. Страшный суд здесь, именно в данной колоде, указывает на то, что девочка хочет вырваться из родного гнезда и улетает, уезжает из родного дома или дома, который стал ее тяготить. Он уехал. Уехал не сразу, потому что 20-й старший аркан «Страшный суд» говорит о том, что нужно было подумать, поразмыслить, приобрести, может быть, какую-то недвижимость, чтобы понять, куда уехать. Уехал, смылся, можно сказать, да, потому что, естественно, боялся наказания, потому что в любом случае чувствовал то, что у него рыльца в пушку. Четверка пентаклей, живет в каком-то закрытом тоже, может быть, городе или в каком-то военном городке. Четверка пентаклей – это что-то закрытое, недоступное, недосягаемое для других людей. Так мы можем понять, что он действительно при какой-то должности был или есть сейчас, но так как мы можем понять по тем картам, что он потерял сейчас какую-то работу или что-то потерял, вполне возможно, ребенка потерял, да, он сейчас чувствует, конечно, себя крайне негативно. Допрашивали ли вообще преступника? Допрашивали ли преступника на тот момент, да, когда всех допрашивали, когда пропала девочка? Допрашивали ли преступника, который совершил преступление над Лизой Тишкиной? Допрашивали ли его? Путает следы или запутать следы? Вести совершенно не туда. Или такое ощущение, что его жену допрашивали, да, карта императрица. Как напрямую не допрашивали. Допрашивали жену или допрашивали человека, который близок ему по крови, да, родственница какая-то, и карта императрицы. Карта колесница — увести куда-то не туда. Или я не хочу с вами разговаривать, потому что у меня нет времени. Допрашивали через какое-то третье лицо. Допрашивали ли. Карта императора и императрицы, да, вот они муж и жена, как жену его допрашивали. А он сокрыт. Его глаза скрыты под шляпой. Ощущение такое, что конкретно его не допрашивали или его конкретно боялись допрашивать. Просто какие-то, вполне возможно, слухи были или вполне возможно вопросы были заданы не самими полицейскими, а людьми его супруги. Возможно, спрашивали, в какое время он был дома, или в какое время он был на работе, а супруга, допустим, подтвердила его алиби, да, и так у него, собственно, сформировалось это самое алиби. Подтвердила то, что он был где-то на работе или был с ней, допустим. Первое ли это его преступление? Первое ли преступление у данного человека, который совершил надругательство, преступление над Лизой Тишкиной? Первое ли это его преступление? Паж жезлов. Первое. Как открытая дверь. Только что открыть дверь. Девочка как раз, да, на рисунке у нас. Девочка, маленькая девочка. Первое преступление над маленькой девочкой. Прецедентов именно с маленькими девочками, с детьми больше не было. Возможно, есть сейчас, да, вполне возможно, кто его знает. Карта паж жезлов. Открыть дверь определенным ключом. И вот он открыл эту дверь, ему понравилось, или, возможно, не понравилось. Вполне возможно, он испугался и больше не будет этого делать. Вполне возможно, ему понравилось, и он дальше будет этим заниматься. Но преступление, именно конкретно убийство, было первое. Накажут ли этого преступника на земле или, может быть, высшие силы в следующей жизни? Накажут ли преступника, который совершил преступление над Лизой Тишкиной? Накажут ли его на земле в этой жизни? Две карты. И накажут ли его высшие силы в следующей жизни? У всех у нас есть несколько жизней, вполне возможно. Накажут ли его на земле, поймают за что-то, но не за это дело. Карта всадника жезлов говорит, что поймают императора. Поймают именно этого мужчину. У нас здесь два императора. Помните, на него выходил и первый император, тиран и деспот, и тот император, который теперь укрывается. Обратите внимание, что у императора скрыты глаза, и он не хочет, чтобы его видели, не хочет, чтобы его узнали. Возможно, он как-то выглядит сейчас по-другому или как-то одевается по-другому, только чтобы он смыл с себя вот этот вот грех, вот этот позор, который был у него в прошлой жизни. Возможно, действительно, он каким-то образом опечален в том, что он это сделал, но поверьте мне, ему нисколько не жалко девочку, ему жалко себя. Всадник жезлов говорит о том, что будет наказание, о том, что его поймают за какое-то другое преступление. Накажут ли его в следующей жизни? В любом случае, да, тройка пентаклей это говорит о следующей жизни, о переходе на следующий уровень. 11-й старший аркан сила отвечает положительно, что в следующей жизни вполне возможно он будет той самой маленькой девочкой, которую как раз-таки тоже, над которой как раз-таки тоже, возможно, надругаются и совершат над ней преступления, да? Око за око, как говорится, зуб за зуб. А здесь маленькая девочка сидит на хоботе слона. И карта сила говорит о том, что вполне возможно он будет не мужчиной в следующей жизни, а девочкой, которая точно так же будет спасаться от лап преступника. Найдут ли тело Лизы Тишкиной? Найдут ли тело Лизы Тишкиной? Вот смерть здесь в данном конкретном случае выражает физическую смерть. Физическая смерть, да, здесь карта смерти есть.
как карта трансформации, переход на новый уровень. А здесь физическая смерть, девочка вот-вот затонет, потонет, и к ней прилетели птички на поклон, чтобы попрощаться с ней. Вот что-то случилось около воды. Или это находится, останки, да, тела находятся около воды. В воде нет, вряд ли. Все время воду мне показывают, но воду мне показывают то, что тело не в воде, а тело где-то, где дерево. Вот дерево растет около воды. Вот опять эти ветки дерева, да, большого, старого, сухого, возможно, рассохшегося дерева, которое вполне возможно там раньше стояло, вполне возможно его спилили, убрали, но там было какое-то дерево. И вот именно конкретно там где-то в земле, да. Восьмерка пентаклей очень далеко, очень глубоко. От глаз обычных людей, обычного народа, недосягаемо, как-то зарыто, закопано так, что никогда не найти. Найти будет очень сложно, и если найду, то очень не скоро, возможно, через много-много лет. Карта 13-го старшего аркана смерти об этом говорит, и карта восьмерка пентаклей. Пентакли — это долго, карта несколько лет поисков. Вполне возможно, если сейчас поднапрячься полиции, Следственному комитету, тем, кто как раз-таки расследует, да, это дело, или кто захочет расследовать это дело заново, вполне возможно, конечно, удастся побыстрее найти. Все зависит только от людей. Все зависит не от карт, друзья. Мы здесь вытягиваем карты и смотрим, что происходило, что произошло и что будет в дальнейшем. Будущее очень много вариативное, я всегда об этом говорю. И только люди сами могут как-то влиять на будущее свое и своих близких, родных и вообще всего мира. Такой был непростой расклад. Пишите, пожалуйста, свои вопросы, которые у вас есть по этому раскладу. Возможно, вы хотите, чтобы я сделала расклад на какую-то другую тему, именно касаемо расследований. Да, у нас здесь есть несколько рубрик на канале Энергия Таро, и вот именно тема расследований сегодня у нас была. Пишите свои комментарии, подписывайтесь на наш открытый телеграм-чат. Там мы как раз обсуждаем темы для будущих раскладов, и вполне возможно, именно ваша тема будет как раз-таки в нашем следующем раскладе на канале Энергия Таро. Пишите вопросы по Лизе Тишкиной. Самые интересные вопросы мы опубликуем на нашем канале в шорт-видео. Я запишу шорт-видео для того, чтобы ответить на ваши вопросы, друзья. Записывайтесь на личные расклады, обряды и обучение по картам Таро. Я вас очень люблю, и до новых встреч!